Здравствуйте, друзья! Как вы поживаете? Давайте сегодня снова займемся грамматикой и выучим притяжательные местоимения. Их нужно выучить наизусть. Чтобы правильно использовать некоторые местоимения, вам нужно знать род существительных. В русском языке существительные бывают мужского, женского и среднего рода. Также существительные употребляются в единственном и множественном числе. Давайте возьмем личное местоимение «я» и рассмотрим, как оно будет выглядеть в единственном числе мужского рода «мой», женского рода «моя», среднего рода «моё» и во множественном числе «мои». Например, словарь «мужской род» значит «мой словарь». Мама, женский род, моя мама. Видео, средний род, мое видео. Деньги, множественное число, мои деньги. Теперь возьмем личное местоимение «ты». В мужском роде «твой», в женском роде «твоя», в среднем роде «твое» и во множественном числе «твои». Например, галстук мужского рода «твой галстук», игрушка женского рода «твоя игрушка», пальто среднего рода «твое пальто», дети множественное число «твои дети». Личное местоимение «он» в единственном числе мужского рода это будет «его». И во всех остальных тоже будет его. Например, его паспорт, его сестра, его белье, его родители. Возьмем местоимение «она». Здесь тоже во всех случаях притяжательное местоимение не изменяется и будет ее. Ее брат. Ее сумка. Ее ведро. Ее ботинки. Местоимение «они» в единственном числе и во множественном числе будет «их». Их сын. Их кошка. Их зеркало. Их цветы. Местоимение «вы» в мужском роде «ваш», в женском роде «ваша», в среднем «ваше» и во множественном «ваши». Портфель мужской род «ваш портфель». Шляпа женского рода
Да-да, шляпа в русском девочка. Ваша шляпа. Кольцо. Средний род. Ваше кольцо. Друзья. Ваши друзья. Местоимение «мы» в мужском роде «наш», в женском «наша», в среднем «наше» и во множественном числе «наши». Дом – мужской род, единственное число. Наш дом. Кровать – тоже девочка. Наша кровать. Полотенце. Наши полотенце. И множественное число чашки. Наши чашки. Вот такие наши местоимения. Пока все. Всем спасибо и удачи!